С этого лета мы проводим экскурсионный тур, вернее сказать, даже, наверное, информационную прогулку на тему Тимошенко, Лазаренко, Днепровский взлет. То рассказывающего о Днепровском периоде. В жизни, становления, карьерного роста таких известных наших соотечественников, как Тимошенко и Лазаренко. Она очень часто говорит, что у меня в роду по материнской линии все украинцы до десятого колена, а в отцовском роду латыши до 10 колена. Хотелось бы услышать про любовь, про личные отношения, потому что эта тема находится под вуалью, они вообще мало говорят. Как формуется такая людина, которая, за великим рахунком, локомотивом и она потом тягла за собой корпорацию, потом она тягла за собой партию. Как формуется такая людина, как формуется такой характер. Не ней за одной партой сидел Андрей Борисенко. так потом даже помнит, что в столовой она очень любила коржики с маком и творожно запеканку. Вот, как только вот в школьной столовой были вот эти блюда, вот, у нее было просто самое-самое вот такое любимое. Всегда она очень нравилась мальчишкам и хотя сама она никогда никого не выделяла, то есть очень ровно ко всем относилась, но доходило до того, что ребята дрались за право ее проводить домой. Вот это умение нравится, умение все-таки...